It's a pleasure to my eyes to see all of you. И я очень счастлив от того, что я могу созерцать всех вас. Thank you so much for practicing Krishna consciousness and giving your life and your energy to Srila Prabhupada's movement. И спасибо вам огромное за то, что вы практикуете сознание Кришны и даруете свою жизнь и всю свою энергию Шрилу Прабхупаде. I'm especially happy to see our new initiates. И я очень счастлив видеть в этом году новых кандидатов в ученики. Some of you I've known for some time and watched you rise to this point. И за некоторыми из вами, из вас я лично наблюдал и видел, как вы прогрессируете. Like Maharaj said, this is an important part of your journey in this material world, the most important day. И как уже сказал Махарадж, что этот день является самым важным в вашем путешествии, которое является жизнью. We'll speak more about that. И мы поговорим чуть больше об этом. So I wanted to read from Srimad Bhagavatam. И я хотел бы прочитать сегодня Srimad Bhagavatam. This is from sixth canto, 11th chapter, text 24. Это Шримад-Бхагаватам 6:11-24. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо So this verse is spoken by Dhritarashtra. Этот стих прочитал Дхритараштра. Sometime in the initiation ceremony, we chant this verse: Om Pavitra Pavitrava Sarvabhastam Gatopiva. So this means having passed through all circumstances, whether purified or unpurified, having passed through all circumstances. И иногда часто перед инициацией мы читаем вот эту мантру, которая означает, что чистый или нечистый, ты уже прошел все стадии и все. Certainly, Dhritarashtra was someone who passed through all circumstances. И конечно же, вы всегда готовы довериться тому, кто уже прожил все ситуации. You know, in his previous life, he was Chitraketu. A great devotee of the Lord. И в прошлой жизни он был Читракету, великим преданным Господа. And he made a grievous mistake and took birth in the body of a demon. И он совершил жуткую ошибку и получил рождение в теле демона. But he was still a devotee. Но он все еще оставался преданным. Great devotee. Великим преданным. So we can hear what he says. И мы послушаем сейчас то, что он говорит. From that situation, it's hankering. И он находился в ситуации мольбы. He says, Aham hare tava padai kamula dasan daso bhavitasmi bhuyaha manas hare tashu kater dunamste vinita vak karma puru tukarya. Maybe recognize one of the words in there, dasan daso. И, возможно, вам знакомо это слово «дасан дудаса», которое тут используется. It means to be the servant of the servant. Что означает «слугой твоего слуги». So he prays, O my Lord, O Supreme Personality of Godhead, will I again be able to be a servant of your eternal servants who find shelter only at your lotus feet? O Lord of my life, may I again become their servant so that my mind may always think of your transcendental attributes. My words always glorify those attributes, and my body always engage in the loving service of your Lordship. И он молится, о мой Господь, о верховная личность Бога, смогу ли я вновь стать слугой твоих вечных слуг, избравших твои лотосные стопы единственным прибежищем? О повелитель моей жизни, позволь мне снова служить так, чтобы ум мы всегда думали о твоих трансцендентных качествах, слова воспевали твои качества, а тело постоянно служило твоей милости. Or God is doing great, Shiva Prabhupada.
И комментарии о божественной милости Шрилы Прабхупады. Шрилы Прабхупады. This verse gives the sum and substance of devotional life. Этот стих раскрывает суть жизни в преданном служении. One must first become a servant of the Lord, Dasanudas. Прежде всего нужно стать слугой слуги Господа, Дасанудас. Shri Chaitanya Mahaprabhu advised, and he also showed by his own example, that a living entity should always desire to be a servant of the servant of the servant of Krishna, the maintainer of the gopis. Gopi Bharata Padakamayora Das Dasanudas. Как учил и показывал на собственном примере Шри Чайтанья Махапрабху, каждый должен всегда стремиться стать слугой слуги слуги Кришны, покровителя Бога. This means that one must accept a spiritual master who comes in the disciplic succession and is a servant of the servants of the Lord. Это значит, что необходимо принять духовного учителя, который принадлежит преемственности духовных учителей и потому сам является слугой слуги Господа. Under his direction, one must then engage one's three properties, namely his body, mind, and words. Затем под его руководством следует занять служение Господу все три своих инструмента: тело, ум и речь. The body should be engaged in physical activity under the order of the master. The mind should think of Krishna incessantly. And one's words should be engaged in preaching the glories of the Lord. Тело должно быть занято физической деятельностью под руководством духовного учителя, ум — постоянным памятованием о Кришне, а речь — проповедью славы Господа. If one is thus engaged in the loving service of the Lord, one's life is successful. Жизнь того, кто таким образом посвящает себя любовному служению Господу, увенчается полным успехом. Om Jnana Turandasya Gnanjana Surakaya Chakshurunna Kandina Tasmai Shri Gave Namaha Shri Chaitanya Manohisham Stavikam Dena Kutale Swayam Rupa Karamayam Girati Svapanantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Parakamalam Shri Guru Vaishnavascha Shri Rupam Sagajatam Sagana Raghunakam Vikam Kamsajiva Sarvaitam Sarvitam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Deva Shri Radha Krishna Padam Sagana Lalita Shri Visakhanditam Shri Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Govesha Govika Kanta Bhakta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishavanu Sute Devi Pranamami Hari Priya Vanchakalpa Tarubhyascha Kripasindhu Devacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Prasaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Vashtatyadeshapadine Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasa Gaurava Bhaktavinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. So I want to thank His Holiness Indradu Maharaj for giving me the privilege to address all of you today on this auspicious day, this wonderful day. И я хотел бы прежде всего поблагодарить Его Святейшество Шрилы Нарайана Госвами Махараджа за то, что Он даровал мне такую возможность обратиться ко всем вам в этот чудесный день. We know that to come to this stage of taking spiritual initiation is not an ordinary thing. We see it's very devotees are rare in this world. И мы понимаем, что подойти к этой стадии инициации это очень необычно, потому что вайшнава это редкость в этом материальном мире. And to come to this stage, especially of associating with devotees and taking spiritual initiation means that you're coming to the end of your stay in the material world.
и о том, что вы общаетесь с преданными, а прежде всего то, что вы получаете сегодня инициацию, говорит о том, что вы подошли к финальной точке вашего пребывания в материальном мире. You are being connected to Krishna's family. И сейчас вы соединяетесь с семьей Кришны. Actually, when a person takes spiritual initiation, they're said to be entering a new family, like getting married, sort of. И когда вы обретаете инициацию, это относительно тому, как вы, если вы выходите замуж, получаете новую семью, то есть вы получаете семью Кришны. Devotees, what family do you belong to? They say Achyuta Gotra. И когда преданные спрашивают, в какой семье они принадлежат, они, как правило, отвечают Achyuta Gotra. Krishna's family. И это означает, что семья Кришны. So Krishna's inviting us always to be part of his family, but finally we have this opportunity to formally enter. И, конечно же, Кришна всегда приглашает нас в свою семью, но наконец-то у нас появилась возможность в нее войти и присоединиться к ней. And this has probably taken millions of births to come to this point. И наверняка это заняло миллионы рождений, чтобы подойти к этой точке. So we've been speaking lately about how Krishna makes arrangements for everybody. И не так давно мы обсуждали, каким образом Кришна обо всем заботится и все организовывает для нас. Maybe you can think in your own life how you met a devotee. И, возможно, если вы вспомните свою собственную жизнь, то вы поймете, как случилось так, что вы встретили предка. Maybe this thing happened, and that thing happened. Возможно, перед этим случилось то событие или иное событие. It all sometimes seems kind of accidental. И, возможно, со стороны это все выглядит совершенно случайно. Just like before I became a devotee, I had seen devotees many times. И что касается меня, перед тем, как стать преданным, до этого я много раз уже их видел. And somehow there was some little awakening was coming. И постепенно меня это пробуждало. And then one day my father came home from the airport and put a mantra card on my dresser. И однажды мой отец вернулся домой и на мой шкаф с одеждой положил маленькую табличку с мантрой. Which I'm sure he regretted. И я уверен, что после этого он еще много раз об этом пожалел. So this mantra card said, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Did any of you ever get such a card? И тогда на табличке было написано Махамантра, и поднимите руку, кто-то когда-то получал такие таблички. I called up the temple and the rest is history. И после этого я созвонился с храмом, и все остальное развивалось стремительно. I just happened to talk to a person who spoke exactly what I needed to hear. И, возможно, у вас было это по-другому. Вы с кем-то поговорили и услышали именно то, что должны были. And so on. И так далее. So this all seems like just kind of random accidents that happen, right? И, возможно, внешне это выглядит как что-то, что произошло совершенно случайно. But actually, it's a very, very well carefully orchestrated plan by Krishna himself. Но на самом деле это идеальный план, который создал сам Кришна. Krishna's made, you can think of the arrangements that Krishna's made in your life to bring you to this point. И вы можете подумать о том, что сделал Кришна в вашей жизни, как он ее развернул для того, чтобы вы дошли до этого события. Because Krishna's within the heart as guru. Потому что Кришна присутствует в нашем сердце в форме гуру. And when he sees that we're sincere, then he makes all arrangements for us. И как только он видит, что мы искренне в своем сердце, он тут же организовывает все для нас. And we can see also the grander arrangements that Krishna's made when he, you know, by speaking Vedic literatures. И также Кришна организует все в более масштабном формате, например, он дарует веды.
And there's a disciplic succession that distributes this knowledge. А также существует наша парампара, которая распространяет это знание. And he's appeared as Lord Chaitanya to also distribute this knowledge. А также он приходит в форме Господа Читания для того, чтобы распространить это знание. And distribute the holy names. Распространить святые имена. Then Srila Prabhupada did something completely revolutionary. He printed the Srimad Bhagavatam and spread it all over the earth. После этого Шрила Прабхупада совершил что-то совершенно революционное для своих лет. Он напечатал Шримад Бхагаватам и распространил Священное Писание по всему миру. This knowledge was never available before. И до этого момента ведическое знание оно не было доступно. And he just made it so available. И он сделал его очень доступным для всех. So in this way we can meditate on just how the Lord is making arrangements in a general way for all the living entities. И послушав про это, мы можем задуматься, каким образом в общем плане Господь организует все для всех живых существ. And he's also made very specific arrangements for each and every one of us. А также он индивидуально для каждого что-то организует. We've all received the mercy of the Lord. Потому что каждый из присутствующих в свое время получил милость Господа. So therefore, we're all here today together. И из-за этого мы собрались с вами все здесь вместе. To celebrate this occasion of your entering Krishna's family. Для того, чтобы отпраздновать тот момент, когда вы поступаете или приходите в семью Кришны. In this material world, we actually completely forget who we are. А в этом материальном мире мы полностью забываем о том, кто мы есть. We forget our relationship with Krishna. Мы забываем наши отношения с Кришной. People actually argue, well, there is no God. И часто люди просто спорят, что никакого Бога нет. There is no soul. И нет никакой души. And people talk like this endlessly. И бесконечно люди готовы говорить об этом. Get PhDs and write books. И даже защищать докторские диссертации и писать тома книг на эту тему. They can't even perceive the existence of their own self, their own soul. Они настолько в невежестве, что они не могут даже увидеть истинного себя. The ignorance is so thick. И невежество очень сильно. And we get educated. We go to school, we get educated, and we become more and more ignorant, more and more forgetful of who we are. И мы якобы получаем образование, мы идем в школы, где мы получаем то образование, которое еще больше погружает в нас невежество и заставляет забыть о нас, о истине. Like Maharaj was saying, we even don't realize how much we're suffering. И, как говорил Махарадж, мы порой даже не осознаем, как мы сильно мы страдаем. This, I remember having a discussion with one religious person, and he was saying, God gave us this world to enjoy. И я помню мой разговор с одним религиозным молодым человеком, который давал такую трактовку, что Господь дал нам этот мир для того, чтобы мы наслаждались. You ever heard that? Когда-нибудь слышали такое утверждение? No. So this is that's the best God can do. И что вот это лучшее, что может сделать Господь с нами? He gives us a world of birth, death, old age, and disease, and says, enjoy. Он дает нам мир рождения, старости, смерти, болезни, и говорит, ну да, теперь наслаждайся им. There is a place where we can enjoy it, where we can be happy, but it's definitely not this place. И, конечно же, есть то место, где мы можем наслаждаться или быть поистине счастливыми, но это не это, не то, где мы сейчас. Nevertheless, we've tried through so many births to be happy here. Но несмотря на это, многие рождения подряд мы пытались наслаждаться и быть счастливыми здесь. So at a certain point, a person becomes fortunate. They begin to question this. И с какого-то момента личность обретает удачу и начинает задаваться вопросом. I want to be happy, but all my plans for happiness just keep getting frustrated. И я хотел бы быть счастливым, но все мои планы на счастье рушатся. There's a bumper sticker. Oh.
Anyway, this is a slogan they say sometimes. И есть такая наклейка на бампере машины. It says, exercise, eat right, stay fit. И тренируйся, хорошо питайся, будь в форме. And die anyway. И умри в любом случае. So that's this world that we live in. И таков мир, в котором мы с вами живем. So if a person becomes a little fortunate, a little intelligent, just like Krishna says in Bhagavad Gita, Janma number 2, Jara Vyadhi Dukha Doshana Garshana, they begin to see there's something wrong with this place, inherently wrong with this place. И если у личности пробуждается немного разума, то он начинает задумываться, как об этом описывает Кришна, начинает понимать, что в этом мире что-то не так. It's not my real home. И осознавать, что это не мой настоящий дом. Actually, home is a place where you can stay, right? И дом — это то место, где вам хорошо всегда. Where you feel comfortable. Или где вам уютно. Well, we can't stay here. Но мы не можем здесь навсегда остаться. And we're never comfortable. И никогда, и сложно здесь обрести комфорт. So it's definitely not our home. Так что это точно не наш дом. So again, if a person becomes fortunate, they begin to think about these things. The light goes on. И как только вы обретаете удачу, вы начинаете задумываться о таких вещах, это подобно тому, что вы получаете озарение или включается свет. And maybe they begin to pray to the Lord, please help me, please get me out of this mess. И, возможно, это будет выражаться в том, что вы начинаете молиться Господу и просить Его о помощи. Пожалуйста, забери меня отсюда. So when that point comes in the heart of a conditioned soul, at that point, then Krishna arranges for them to meet devotees. И когда наступает такой момент в жизни обусловленной души, то Кришна устраивает все так, что вы встречаетесь с преданными. And that fortunate meeting means that the term of our material existence is almost finished. И эта встреча означает тот момент, когда пребывание в нашем материальном мире подошло практически к концу. It's essentially come to an end. И в итоге это приходит к концу. Good news. Это хорошая новость. So. This is what Bhagavatam has to say about that topic. Это то, как описывается эта тема в Бхагаватам. Брамато ядабавеч джамасья тарьячута сатсамагама сатсангамо яхи тадайва саткато параврэше твай джайте харикрати. Oh my Lord, O infallible Supreme Person, when a person wandering throughout the universes becomes eligible for liberation from material existence, he gets an opportunity to associate with devotees. I could just read a little by little. It's 10:51. 10:51, 10:53. Yeah. О, Ачута, когда материальное существование, скитающееся по миру души, подходит к концу, она встречается с твоими преданными. Общаясь с ними, человек обретает привязанность к тебе, конечной цели твоих преданных, повелителю всех причин и следствий. The word used here is bhavapa varga, which means eligible for liberation. И бхавапа варга означает то, что он готов к освобождению. Бхавапа варга means material existence. И бхавапа варга означает материальное бытие. Бхавапа means liberation. Бхавапа означает прекращение или освобождение. So when we meet devotees, we're eligible for liberation. И когда мы встречаемся с преданными, мы становимся пригодны для освобождения. And Lord Chaitanya, when he was speaking to Sanatana Goswami, made a similar point. И когда Господь Чайтанья разговаривал с Санатаной Госвами, он говорил об этом также. He says, Krishna Yadi Kripa. И он произносил Krishna Yadi Kripa. Yeah. You recognize that? Знаете такое выражение?
Krishna, you recognize that word, right? Krishna, Yadi Kripa. So if Krishna is merciful, what does he do? Kona Bhagyavane to some fortunate person. Guru Antaryami Rupe. He appears in the form of the spiritual master. Он проявляется в форме его духовного учителя. And Antaryami is also, he's within the heart. А Антаряме означает, что он находится в сердце. Krishna's there, according to Shastra, we have two gurus. И в соответствии с шастрами у нас есть два гуру. Did you know that? Вы слышали об этом? We have the spiritual master without. У нас есть духовный учитель, который проявлен вовне. And the spiritual master within the heart. И духовный учитель, который присутствует у нас в сердце. And they work together. И они сотрудничают. So, as Srila Prabhupada used to say very simply, by the mercy of Krishna, we get a guru. И как Шрила Прабхупада очень просто это объяснял, что по милости Кришны мы обретаем гуру. And by the mercy of the guru, we get Krishna. А по милости гуру мы обретаем Кришну. Nice. Хорошее объяснение. And Krishna's never left us. He's always within our heart. He's helping us at every moment. И Кришна, Он никогда не покидал нас. Он всегда присутствовал в нашем сердце. And He gives us intelligence how to understand things. И Он дарует нам разум, чтобы мы смогли понять вещи так, как, такими, какие они есть. Шикая, it says here, He's instructing us. И говорится здесь, что Он наставляет нас. We get instruction from within in terms of our consciousness sometimes, conscience. И мы получаем наставления, которые мы слышим, исходя из своего разума. You ever had gotten that voice that says, don't do this? Вы когда-нибудь слышали свой внутренний голос, который вам говорил, не делай так? And you do it anyway. А вы в любом случае брали и делали. And then you go, oh God, I know I shouldn't do that. А потом вы говорите, ну да, я же мне подсказывали, что не стоило бы. Has that ever happened to you? Когда-то с вами такое случалось? So, that's the Lord within the heart. Это был Господь в вашем сердце. He's trying to speak to us. Он старался с нами поговорить. Sometimes we listen, and sometimes we don't listen. Иногда мы его слышим, слушаемся, а иногда нет. So we need the spiritual master without also. И поэтому нам необходим еще и духовный учитель, который проявлен во мне. Guru Sadhu Shastra, that confirms that what we're hearing. И Guru Sadhu Shastra это подтверждает то, что мы слышим. Then we'll be guided nicely on the path of spiritual life. И если это подтверждается, то это будет руководство для нас на нашем духовном пути. So when Krishna sees that the devotee is sincere, he makes arrangements. И как только Кришна видит, что преданный искренне, он устраивает все. Krishna knows. Потому что Кришна он точно знает. I told this story also in Sochi. I'll tell it again. И я рассказала эту историю, когда мы были в Сочи, и я снова расскажу ее. Everybody likes Prabhupada stories. Потому что все любят истории, связанные со Шрилой Прабхупадой. So there is one man. I listened to this recording, and there's this one man, and he's speaking to Srila Prabhupada. They're having this discussion, and then the man says to Srila Prabhupada, "It's very difficult to find a real spiritual master." И эта история записана на аудиокассете, ее можно прослушать. Один мужчина разговаривает со Шрилой Прабхупадой и во время разговора говорит ему, что очень сложно встретить квалифицированного духовного учителя. Right. He's speaking to Srila Prabhupada. Он сидит перед Шрилой Прабхупадой. And he's saying it's very difficult to find a real spiritual master. И ему в лицо говорит, что очень сложно встретить истинного духовного учителя. Да. Тупица. How do you translate? I translate like evil-minded. Oh, anyway, so I remember thinking, you know, you're sitting in front of a spiritual master. You know, if you can't find a better spiritual master than Srila Prabhupada, who will you find? И он сидит перед идеальным духовным учителем, и кого вы можете найти лучше, чем Шрила Прабхупада?
And so it's interesting, but Srila Prabhupada didn't respond that way. И интересно то, что Шрила Прабхупада ответил ему по-другому. He simply said, "No, it is not difficult." И он просто ответил ему, что на самом деле не сложно. Simply, you have to be sincere. Просто тебе необходимо быть искренним. Then Krishna will arrange. И Кришна все организует. So when a devotee or a living entity actually becomes sincere to know Krishna, then they'll be a spiritual master and they'll be able to recognize that they are in fact a spiritual master. И как только душа проявляет искренность, то Кришна все устраивает таким образом, что этот человек встречается со своим духовным учителем и понимает, кто он. And we get wonderful information. We begin to understand that we're not this material body, we're spiritual beings. И с нами происходят удивительные вещи. Мы начинаем понимать, что на самом деле мы не являемся этим телом, мы являемся живыми существами духовными. And we can make real decisions at this point. И мы можем принимать настоящие решения, истинные решения в этом случае. In the material world, people think that they're making all kinds of decisions. И порой в материальном мире люди думают, что они принимают большое количество решений. What kind of car I'll drive? Ну, например, на какой машине сегодня поехать? What color sari I'll wear? Или какое сари цветом одеть? Who will I marry? А за кого замуж выйти? We think we're making so many decisions. И нам кажется, что в течение жизни мы вынуждены принимать большое количество решений. In Bhagavad Gita, Krishna says. А в Бхагавад Гите Кришна говорит. Prakriti kriyamanani gunai karmani sarvasya ahankara vimudatma kartaham iti manate. Actually, these decisions or these activities are actually being forced by prakriti, by material nature. И материальная энергия заставляет нас делать эти выборы. But ahankara vimudatma, we're bewildered by false ego. We think we're the body, and we think that we're doing so many things. И ложное эго, аханкара, покрывает нас, поэтому мы думаем, что мы есть это тело и что мы деятельны по своей природе. But once we're under the control of material nature, things are pretty much going on. И так как мы находимся под контролем материальной энергии, наша жизнь развивается. But when we come in contact with devotees, we can actually make a real decision, a genuine spiritual decision. Но на самом деле мы сможем принять взвешенное, на самом деле правильное решение только в тот момент, когда мы соприкоснемся или начнем общаться с преданными. Let me serve Krishna. И это решение заключается в том, что позвольте мне служить Кришне. For so long I've been serving Maya, I've been serving illusion. Так долго я уже служил Майе, служил иллюзии, тогда сейчас, пожалуйста, позвольте мне служить Кришне. So our freedom begins with this choice. И наша свобода наступает в момент такого выбора. Now I can serve Krishna. Теперь я могу служить Кришне. We're free to serve Krishna. И мы свободны служить Кришне. Under any circumstance. В любых обстоятельствах. No matter where we are, no matter what's happening, we can serve Krishna. И не важно где мы и что происходит, мы всегда можем служить Кришне. We can think of Krishna. Можем думать о нем. We can chant the holy names of Krishna. Можем воспевать святые имена. So this is our freedom. И в этом и заключается наша свобода. Is to serve Krishna. Служить Кришне. Of course, there's a challenge in this. Конечно же, есть и сложности, связанные с этим. Because we've been serving material nature for so many lifetimes, thinking that I'm the master. Потому что мы уже служили под руководством материальной энергии, думая, что мы являемся господами. Basically, that's our challenge. И это то, что сложно преодолеть, это то, как она испытывает нас. Is to give up the spirit of being the enjoyer of this material world and gradually find our satisfaction in serving Krishna. И вызов заключается в том, что мы должны оставить настроение наслаждающегося и обрести настроение служения Кришне. But fortunately, Lord Chaitanya makes it easy. И, к счастью, Господь Читания упрощает этот процесс для нас. Actually, His Holiness Chanta Takamaraj used to say, the Lord Chaitanya is so kind that He gives us the dessert first.
И его милость Дурпатака Махарадж рассказывает об этом, говоря, что Господь Чайтанья настолько добр к нам, что Он начинает кормить нас, начиная с десерта. Without any qualification or very little qualification, we experience spiritual happiness. Без какой-либо квалификации нам дается возможность испытать духовное счастье. By chanting Hare Krishna. Воспевая Hare Krishna. We're all here because we've experienced some spiritual pleasure. И мы все с вами здесь только потому, что мы в какой-то момент испытали духовное счастье. That's different from anything material. И оно отличается от чего-либо материального. Very practical. Очень практичный аспект. We can chant Hare Krishna, we become happy. Мы можем повторять Hare Krishna и быть счастливыми. This is the mercy of Lord Chaitanya. В этом заключается милость Господа Чайтаньи. We don't have to perform austerities for 50,000 years underwater before we get a little taste of happiness. И нам нет необходимости совершать жуткие аскезы, находясь под водой на протяжении 50 тысяч лет для того, чтобы ощутить крупицу духовного счастья. We can have that immediately. Мы тут же обретаем его. Back to this verse we read today. So the process that we're engaged in really means that we're coming to this point of recognizing that I'm a servant of Krishna. И если мы следуем этому процессу правильно, то мы приходим к той точке, когда мы осознаем себя как слуга Кришны. My happiness lies in pleasing Krishna. И что мое счастье зависит от того, смогу ли я удовлетворить Кришну. And we do that by serving the servants of the servants of the servants of Krishna. И мы делаем это благодаря тому, что служим слугам слуги. So, Srila Prabhupada, I'll read this again. И я снова прочитаю это. So it says, this essence of life that we're getting means that we should accept a spiritual master who comes in disciplic succession and is a servant of the servant of the Lord. И смысл жизни заключается в том, что мы обретаем духовного учителя, который относится к авторитетной цепи преемственности, который сам по себе является слугой своего Гурудева. We love our spiritual master because he loves his spiritual master. И мы любим своего духовного учителя, потому что он любит своего. His life is dedicated to serving his spiritual master. И его жизнь нацелена на служение своему духовному учителю. And we just want to assist him. И мы хотим лишь просто помогать ему. In whatever way we can. Любым способом, каким это только возможно. The Srila Prabhupada says, if we can do this, then our life is successful. И Шрила Прабхупада пишет о том, что если мы могли бы так жить, то наша жизнь будет удачной. So entering into Krishna's family means becoming the servant of Krishna. И вы становитесь слугой Кришны в тот момент, как вы входите в состав его семьи. On the Polish tour, we say, "Now while our next act is getting ready." И на польском туре есть такое объявление порой, что перед тем, как мы просмотрим следующее выступление, we're waiting for the names to all manifest. И мы все еще ждем, когда наилучшим образом проявятся имена для инициации. We have a few more minutes. И поэтому у нас еще есть несколько минут. So quite often on these initiation days, Srila Prabhupada would speak about the 10 offenses. И очень часто во время лекции перед инициацией Шрила Прабхупада напоминал всем о 10 оскорблениях святого имени. Of course, you're all taking vows today. It's a very scary thing. И конечно же вы сегодня все дадите свои жуткие обеты. Materialistic people are very scared of this. И материалисты были бы очень напуганы ими. But we're joyful. Но мы преисполнены радостью. Because for us it means freedom. Потому что для нас эти обеты означают свобода. We want to be free from material desires. И мы хотели бы быть свободными от материальных желаний.
Materialistic people are trying to fulfill their desires one after another after another and becoming frustrated. И материалистичные люди, они стараются исполнить одно свое желание за другим, и в итоге в любом случае разочаровываются. Person on the spiritual path begins to recognize my problem is not fulfilling the desire, my problem is that I have the desire in the first place. И когда вы духовно развиваетесь, вы начинаете понимать, что проблема заключается не в том, что вы хотите реализовать какое-то желание, а проблема заключается в том, что у вас есть это желание. If I just didn't have material desires, I'd be happy. А если бы не было материальных желаний, то вы были бы счастливы. So that takes some time. И на это уходит какое-то время. But it comes about by chanting of Hare Krishna. Но все это возможно, если вы будете воспевать Харе Кришна Махамантру. Serving the devotees. Будете служить преданным. And experiencing the higher taste of spiritual happiness. И таким образом ощутите высший вкус духовности. So we make this beginning by taking these vows. И мы начнем инициацию с того, что вы перечислите свои обеты. It means that you're sufficiently situated on the spiritual platform that this is possible. И это будет означать, что вы основательно, что вы с разумом, что вы уже достигли этой платформы. By the mercy of Guru and Krishna. По милости Гуру и Кришны. And but the principal activity, the principal do is to chant our 16 vows. Но самое основное, то, что вы обещаете, это то, что вы будете повторять 16 кругов минимум в день. Now, when the first devotees that Srila Prabhupada initiated took initiation, he said to Mukunda Das at that time, not Goswami, he said, "So Mukunda, you have taken initiation, so you will chant 64 rounds." И в то время, когда первый ученик получил инициацию Шрила Прабхупады, его звали Мукунда Дас, теперь он Мукунда Госвами, Шрила Прабхупада спросил его, ну что, Мукунда, теперь ты будешь каждый день повторять 64 круга? And he said, I looked at Shrila Prabhupada. И он описывает, что я посмотрел на Шрила Прабхупаду, а он посмотрел на меня, and I looked at him. А я снова посмотрел на него. Long silence. И поцарила долгая тишина. Then finally Srila Prabhupada said, okay. И после этого Srila Prabhupada отозвался и сказал, хорошо. You will chant 32 rounds. Наверное, ты будешь повторять 32 круга. I looked at Srila Prabhupada. Я посмотрел на Srila Prabhupada. He looked at me. А он посмотрел на меня. I didn't know what to say. Я не знал, что ответить ему. I didn't know if there was anything I could say. Я не был уверен, могу ли я что-то ответить. Finally, Srila Prabhupada said, okay. И тогда, наконец-то, Шрила Прабхупада сказал, ну хорошо. Chant 16 good rounds. И тогда повторяя хорошие 16 кругов. Я сказал, да. So, yes, I can do that. So we can understand that Srila Prabhupada has given us a concession, he's made it easy for us. And he's promised that he will protect us if we just chant our 16 rounds every day. It's so, so, so important. И это очень-очень важно. And since you're also agreeing, what's that expression? That if you're selling someone an elephant, don't argue about the price of the elephant goad. И есть такое выражение, что если вы покупаете целого слона, то нет смысла торговаться, погоняя вот эти штуки, чем гонят слона. Makes sense. Стрекала. Anyway, the idea is you're taking a vow to chant 16 rounds. И главный смысл заключается в том, что вы обещаете повторять 16 кругов. So our fervent request. И наша фервентная просьба к вам.
The fervent request of all of our acharyas. И также просьба всех наших предыдущих ачарьев. Is to try every single day to chant as good as grounds as we can. Старайтесь каждый день повторять как можно лучше свои 16 кругов. And that means, well, when sometimes it's put in this way. There's in English, there's the three P's. И на английском это говорит правило трех P. Probably doesn't translate. Anyway, it means posture. И это перечисление то, что правильным должна быть поза. Pronunciation. Произношение. And prayer. И молитва. So posture we can take in the sense that we arrange our life in such a way that when we chant we don't do anything else. И позиция или положение, которое вы занимаете во время воспевания, это относится также к тому, что вы следите за тем, что вы не делаете ничего другого в тот момент, когда вы воспеваете. It's my time to be with Krishna. И вы отводите это время для того, чтобы быть с Кришной. Let nothing else come in the way. И пусть ничего вам не мешает. Let me be focused. Будьте сфокусированы. And attentive, because Krishna is here with me. И очень внимательно, потому что Кришна, Он будет присутствовать рядом с вами. We need to be aware that while we're chanting, that Krishna is hearing us. И мы должны осознавать то, что в тот момент, когда мы воспеваем, Кришна слышит нас. Did you know that Krishna is listening to your japa? Вы знали об этом, что Кришна каждый раз слушает вашу джапу? So this is anyway posture. The idea is that we don't want to surf the internet while we're chanting our japa. И главная идея заключается в том, что не надо заглядывать в интернет в то время, как вы читаете свою джапу. Or maybe not anytime. Или, возможно, хотя бы не всегда так делать. So, and we should try to pronounce the name nicely. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И важно очень качественно и внимательно повторять эти звуки святого имени. And try to hear. И внимательно слушать. If the mind wanders away. И ум точно будет отвлекаться. That happened to you. Когда-то с вами такое случалось? Sometimes. Иногда, да? So, when it wanders away, we simply bring it back. И как только он отвлекается, мы просто возвращаем его обратно. Oh, now my mind has gone to Mars. Please come back. И сейчас мой ум улетел на Марс. Пожалуйста, вернись. As soon as we notice where it's gone, we bring it back. И как только мы увидели, куда наш ум отправился, мы его возвращаем. И мы стараемся внимательно слушать. As much as the Srila Prabhupada said, this process of trying to hear attentively, this brings us to the clearing stage. И наше старание слушать внимательно приводит нас к очищающей стадии воспевания. Then that chanting will cleanse the heart. И такое воспевание будет очищать наше сердце. Offensive chanting and attentive chanting is better than nothing, but it doesn't cleanse the heart so well. И оскорбительное воспевание, оно лучше, чем ничего, но оно не будет очищать ваше сердце. Like cooking with smoke, it takes a long time. И это подобно тому, как вы готовите еду на дыме от костра. Это займет очень долго. So, Srila Prabhupada never said that our mind wouldn't wander. И Srila Prabhupada никогда не обещал нам, что наш ум не будет убегать. But he said that the sincere and continuous attempt to hear nicely, to avoid offenses, that is called namabhas. Но он сказал, что серьезное, сконцентрированное желание воспевать будет называться намабхасой. My sincere request is to please develop good japa habits. И моя смиренная просьба ко всем вам, пожалуйста, обретите хорошую привычку качественно воспевать. You will be very happy if you do. И я буду очень счастлив, если так и будет. You won't have the problem so much. И у вас не будет большого количества проблем тогда. Then the last P is prayer. И последнее, то, на что нужно обратить внимание, это молитва.
Because ultimately these things aren't possible for us, we can simply pray to Krishna, please help me. И, возможно, молитва будет простой, а это будет молитва «Кришна, помоги». Our japa is actually a prayer, it's a call to Krishna. И наша джапа — это наша молитва Кришне о помощи. Oh, my friend, oh, my friend, oh, my friend. О, мой друг, о, мой друг, о, мой друг. Please help me. Пожалуйста, помоги мне. So if we develop this habit in our chanting and avoid just letting our mind wander unrestrictedly, then this will make our spiritual master very happy. И если мы будем продолжать воспевать и будем стараться возвращать свой ум и сконцентрируемся, то такая привычка доставит огромное удовольствие нашему духовному учителю. And we'll find that we're very solidly situated in our spiritual life. И мы обнаружим себя, что мы очень твердо расположены, очень хорошо расположены в аспекте своей духовной практики. And make progress. И таким образом мы будем прогрессировать. Just consider if you do something once. И просто подумайте, что если вам необходимо что-то сделать однажды. It's not a big deal. Ну ничего не важно тогда. You do it twice, makes a little more of an impression. А если вы дважды что-то делаете, то это уже более значимо. Three times, a little more. А если трижды, то это еще важнее. So, if you develop this habit, just imagine 30, 40, 50 years. Of chanting every day and calling sincerely after Krishna. И представьте, если на протяжении 30, 40, 50 лет вы будете каждый день искренне молиться и звать Кришну, воспевать мантру. That's very, very powerful. Это будет очень могущественно. 2 hours a day. 2 часа в день. Calling after Krishna sincerely. Искренне взывать Кришне. A very, very powerful practice. Это очень могущественная практика. Enters deep in the heart. Которая глубоко входит в наши сердца. And ultimately it manifests in love for Krishna. И в определенный момент это проявится как ваша любовь к Верховной Личности Бога. So this is our process. И таков наш процесс. That you're being born into today. И сегодня то, что с вами произойдет, вы родитесь и вы получите посвящение в это. I'm going to conclude with some words of Srila Prabhupada. И я завершу сегодняшний разговор несколькими словами Шрилы Прабхупады. This is CC 22. So this is a verse. Smartavyasa Vatam Vishnur, Vishmartavyana Jati Chit, Sardi Vidina Seda Shur Epayor Vidukinkura. This means that whatever we do, all the rules and regulations, are servants of these two things. И что бы мы ни делали, все правила и предписания, они являются слугами вот этих двух основных вещей. What are the two things? А каковы эти две основные вещи? Always remember Krishna. Всегда помните о Кришне. And never forget. И никогда не забывайте о нем. That's all we're trying to do. Это все, к чему мы стремимся. Everything. Just always remember Krishna and never forget. Всегда помните о Кришне и никогда о нем не забывайте. Srila Prabhupada's purport. И комментарий Шрилы Прабхупады. This verse is a quotation from the Padma Purana. И этот стих является цитатой из Падма Пураны. There are many regulative principles in the shastras and directions given by the spiritual master. И в шастрах, а также в наставлениях духовного учителя есть очень много нюансов. These regulative principles should act as servants of the basic principle. Но все регулирующие принципы, которым вы будете следовать, должны приводить вас к следованию основного принципу. That is, one should always remember Krishna and never forget him. Это то, что вы должны всегда помнить о Кришне и никогда о нем не забывать. This is possible when one chants Hare Krishna. И этого можно достичь, когда вы повторяете Hare Krishna. Therefore, one must strictly chant the Hare Krishna Maha Mantra 24 hours daily. Поэтому каждый должен воспевать Hare Krishna Maha Mantra 24 часа в сутки. Да. Ура! So, Kirtan Visadahari. One may have other duties to perform under the direction of the spiritual master, but they must first abide by the spiritual master's order to chant a certain number of rounds. И, конечно же, в течение дня у вас могут быть другие обязательства,
которую вы выполняете под, как поручение своего духовного учителя, но основной вашей обязанностью является повторение определенного количества кругов каждый день. In our Krishna consciousness movement, we have recommended that the neophyte chant at least 16 times. И в нашем обществе сознания Кришны мы рекомендуем, чтобы начинающие преданные воспевали хотя бы минимум 16 кругов в день. This chanting of 16 rounds is absolutely necessary if one wants to remember Krishna and not forget him. И воспевание минимально 16 кругов в день является необходимым, если вы хотели бы памятовать о Кришне и следовать этому процессу. Let's read that again. И давайте снова прочтем это. This chanting of 16 rounds is absolutely necessary if one wants to remember Krishna and never forget him. И воспевание 16 кругов в день является абсолютно необходимым, если вы хотели бы помнить о Кришне в течение дня. Of all the regulative principles, the spiritual master's order to chant at least 16 rounds is most essential. Из всех регулирующих принципов, наставление духовного учителя воспевать минимум 16 кругов в день является основным. Most essential. Является самым главным. One more point. И еще небольшое замечание, которое я хотела бы сделать. To chant nicely, we need the association of devotees. Если мы хотим хорошо повторять, для этого нам необходимо общество преданных. So we should try to associate nicely with devotees, love and serve the devotees. И поэтому мы хотим с любовью общаться с преданными, служить им. And we should also try to hear the Shastra, especially read Srila Prabhupada's books every day. И мы должны стараться читать эти шастры и особенности читать книги Шрилы Прабхупады каждый день. That will give us the strength to chant. И это даст нам силу воспевания. And we will be safe and happy. И мы будем все пройдет безопасно, и мы будем счастливы. So once again, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. И снова спасибо, спасибо, спасибо всем вам. I take the dust of your lotus feet on my head. И я беру пыль с ваших лотосных стоп и покрываю ей свою голову. Thank you for taking this step forward. Спасибо вам огромное, что совершаете этот шаг вперед. And for dedicating life to becoming a devotee of Krishna. И что посвящаете эту жизнь Кришне, становясь его преданным. And helping others. И помогая другим. Srila Prabhupada ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Jai Gopi.